В этой ситуации абсолютно законно, абсолютно законно, абсолютно в рамках тех приказов, нормативов, по которым действует в данных ситуациях сотрудник милиции, произвел прицельные выстрелы по ногам. И вот когда тот начал, так сказать, уже прихрамывать, в этот момент сотрудник набрасывается сзади на него, с тем повалить, звучит, стреляет белый, Падают на землю, стреляет второй раз. Пытаются выкрутить, вырвать, лежит на, э, лицом вниз на земле, рука под собой. На мой взгляд, это было желание э, белого, вот того, кто сзади, вот таким движением и за сбоку, из-за так сказать, расправиться. Потому что два как раз ранения, которые у него не смертельные, по всей видимости, первые, ну не буду пока еще идет расследование проходят вдоль, так сказать, жировой, вот кожу задевают, абсолютно не смертельные, абсолютно не опасные для жизни, и вот пролетают э, слепые, другими словами, есть входное и выходные отверстия. И вот, когда пытаются руку с пистолетом обезвредить, звучит и третий выстрел. Сотрудники, еще не, это же не они стреляли, еще не понимают, что это за выстрелы, в землю это выстрелы, куда эти выстрелы, Втроем уже пытаются вот после последнего выстрела выдернуть руку, еще белый живой. И вот здесь втроем выкручивают пистолет, руки назад, э, наручники, и потом пока видят, что э, кровь, и, э, он еще живой. И после этого вызывают скорую помощь.